хочу сказать. Татьяна Сафонова сегодня такая же женщина, как и многие-многие другие. Она является пенсионером, но она отличается от других пенсионеров тем, что она не сидит и не жалуется на то, что у нее маленькая пенсия, а она радуется жизни и зарабатывает сегодня вместе с Академией «Успех вместе». Как ей это удается и какие результаты у нее благодаря нашим технологиям, сейчас Татьяна нам сама расскажет. Татьяна, вы меня слышите? Да. Отлично. Сейчас я сделаю вас на весь экран. Секундочку. Не волнуйтесь, все отлично. Так, все, мы вас видим, мы вас слышим. Рассказывайте, что вам дала Академия «Успех вместе» и наши технологии. Всем доброе время, друзья. Я благодарю за то, что я сегодня в эфире. Это благодаря, конечно, Надюше. Надюше большую благодарность выражаю, да. И хочу рассказать о себе. Друзья, ну первым долгом я хочу порадоваться за то и, значит, сказать вот такую вот хорошую весть, что за время акции я заработала 725 долларов. Друзья, я закрыла первый раз 4-4. Вообще, я такая довольная. Я так благодарна Андрею Артуровичу за то, что у нас такая удивительная, вот такая была очень вкусная акция. Поэтому благодарю. Ну, а теперь о себе. Мне на будущий год 70 лет, и я знакома с нашей академией, с нашим клеточным питанием давно и с удовольствием принимаю его, и у меня столько много, оказывается, проблем было, о которых я даже не знала. Ну, так как что по порядку, у меня был, значит, прекрасный сон стал, энергия вообще через край, такая выносливость, такая работоспособность, у меня не слоятся ногти, у меня ушел шейный хондроз, у меня, значит, ушел, рассосался вот такой шейный хондрозский подбородок. Представляете, какая я была? У меня скорректировался вес на 14 килограмм. Это вообще, я даже вот смотрю на фотографию, если вы видели, да, фотографии, какая вот я была до и сейчас. Поэтому насколько я благодарна нашему продукту. А еще, друзья, у меня была аритмия сердца. Представляете, это все вот эти вот вот эти вот все заболевания, они вот, конечно, приходят с возрастом, потому что мы неправильно кушали, неправильно пили. И когда у меня скрипели коленки и локти, сейчас этого ничего нет, это ж так здорово. Я прекрасно вот себя чувствую, я вообще не чувствую своих лет, и мне всегда говорят, что-то, Татьяна, с тобой происходит, ты что так изменилась? И, значит, однажды меня спрашивают, вы как-то узнали, что вы бабушка? Я говорю, не, неправильно услышали, я уже прабабушка. Поэтому вот такие вот дела. И я хочу сказать, что самый большой результат у меня, это был, когда меня назначили на операцию в онкоцентр. И я буквально, ну, не прекращала, я даже увеличила прием нашего Левейта, тогда еще было Левейт. И вы знаете, полгода я вот такого, значит, его принимала по 2 капсулы в день, и потом пошла, у нас есть такая в Якутске, вот такая вот клиника женская, да, я сдала анализы, и у меня все хорошо, и я-то как будто бы заново родилась, представляете, это так вот здорово. Так, друзья, я еще хочу сказать, что моей маме 94 года, и в прошлом году, когда вот это была пандемия, она заболела вирусом. Мы думали, что это конец. Она пролежала в больнице, было 50% поражения легких, и она себя очень плохо чувствовала. Она не вставала, мы ей дали памперсы, она кормили с ложечки. И обязательно стали давать, она лежала в реанимации, мы потом стали давать наши капсулы, и она потихоньку выкарабкалась. Потом мы подключили сюда зарядку нашу волшебную, и она потихонечку все стала себя чувствовать лучше и лучше. И сейчас наша мамочка здорово ходит. Ну, конечно, 94 это как бы не 18, но все равно она жива, мы с ней разговариваем по телефону, она живет в другом городе. И это так здорово, когда это все вот это вот у нас помогает, что мы вытащили нашу маму, что она с нами. Ой, я всегда, у меня подкатывается ком, поэтому, друзья, у кого есть родители, обязательно ради профилактики, обязательно давайте им наше удивительное клеточное питание, потому что уже силы, как бы, энергии, как бы, и на исходе, и наши вот эти питания, наше внутреннее, наш заряд, он уже закончился. Поэтому, друзья, это так важно быть здоровыми, это так важно быть хорошо, чувствовать себя. Я встаю, просыпаюсь, подхожу к окну и благодарю Вселенную за то, что я сегодня проснулась, за то, что сегодня все хорошо, за то, что жива моя мама. Я всех благодарю.
И этому всему научил нас кто, Андрей Артурович? И только у него я услышала то, что нельзя кушать хлеб дрожжевой, что нельзя кушать сахар, что нужно пить воды 2 литра. А кто бы это тогда сказал? Поэтому я в Академии в их месте многому научилась. И вообще, как вот буквально человек преображается, вот я про себя говорю. Вы знаете, вот у меня, значит, короткое время, даже не короткое, но, в общем, муж меня совершенно не поддерживал. И вот он говорит, опять, ты опять в этой сети. И вот сейчас, когда я показала маленькие доходы, но он как-то не воспринимал. А вот когда, значит, я увидела и закрыла 4-4, и потом разные бонусы вот эти, и $725, я говорю, вот, я заработала. Теперь, ребята, он называет меня, а бизнес-леди опять в компьютере. Супер. Что вот, ребята, это вот так вот наши... Конечно, нужно обязательно добиваться результатов, потому что с чем докажешь? Ну вот он меня видит каждый день, что я там бегаю, я ношусь, у нас частный дом, поэтому работы, конечно, много, но это все как бы каждый день на виду. А меня вот не видят мои знакомые и говорят, Татьяна, что с тобой? Что-то ты это, какая-то такая худая стала. Теперь, сколько тебе на будущий год 70? Да, ну... Так что вот так, друзья, замечательная акция, замечательная компания, замечательные продукты, вау, а топливо. Когда, значит, началась акция по нашему FlowBit, я, конечно, заказала, получила, но мой муж неверующий Фома, и он категорически этому всего не верит. Ну ладно, у него еще все впереди, так что мы до него достучимся. Но мы поехали тестировать с внуком на автомобиле и на марке. И что вы думаете, у нас с первого бака получилось 28%. Вообще круто. И сейчас он без нашего продукта не ездит. Вот как. Татьяна, Поэтому... ну а внук-то поверил или он как, просто из уважения стал с вами тестировать? Ну, во-первых, он ради уважения изначально. Ну, Ага. а потом, когда он видит, что он заправляется реже, да, конечно, вот сейчас я ему дала, конечно, целый вот наш конверт, где 5 штучек, да, ему как бы хватает, поэтому он меня и слушается, прислушивается, они принимают обе с женой наши капсулы. Кстати, работает невестка моя в больнице, посменно работает санитаркой, и вы знаете, вот ее капсулы очень хорошо ее, так сказать, поддерживают, потому что вот Татьяна, в вот то время... единственное, что хочу, все отлично, единственное, что хочу поправить, ну, нет у нас капсул, у нас есть Ой, клеточное питание. я знаю, просто я так оговорилась. Я Друзья, наше волнуетесь, да, питание я вижу, что волнуетесь. помогает им быть, вот ей, например, моей невестке, чтобы отработать смену, потому что целый день, целую ночь быть на ногах, особенно когда в прошлом году было очень большое вообще поступление, как она говорит, в больницу, это вообще не присесть, тяжело в этих вот костюмах, в этих сапогах, в этих масках, в жару, это вообще ужас, она говорит, прямо вообще без сил, и только благодаря капсулам, говорит, я нашему Благодаря питанию, продукту, да. продукту, я дорабатывала, несмотря на то, что она молодая, дорабатывала до утра. А девчонки не верят, они вообще медики как бы себя чувствуют так, что больные все, но вот так вот как бы не верят. Ну, Но кому надо, как те бы, проверят, мы всегда так говорим, да? да, да, Вот, да. кто У готов, те в каждого, любом случае услышат. Мгм. у каждого своя жизнь, у каждой, ну, свои, как вот вы сказали, что брату свои мозги же не вставишь, поэтому то же самое и здесь. Ну да. Вот. Ага. Я хочу еще сказать результаты у моей дочери, у нее псориаз с 4 лет, и вот знаете, мы где только не были, и вот когда появился наш продукт, вот Elevate, да, а мы стали принимать, и этот псориаз стал уходить медленно-медленно, но когда мы подключили Accelerate, да, вы знаете, как намного быстрее ушло вот это вот заболевание, хотя считается это заболевание, значит, неизлечимым, и что хочу сказать, так как ей уже полтинник, и, значит, вот столько много лет она болела, и вот вы знаете, насколько вот это заболевание поражает даже костную систему, и вот у нее, знаете, у нее нет ногти, вот держатся только на кутикулах. Так что это, друзья, такое коварное заболевание, правда говорят, что оно не лечится, но оно лечится, оно хотя бы становится намного меньше, но это не так, как вот ты весь как черепаха, вот в таком вот, весь в болячках, в шелухе, это все царапается, это все шелушится, это некомфортно. И сейчас ей хорошо, она ходит в шортиках вообще, я очень рада. И радуюсь, когда я вижу вот результаты наших людей, которые получили результаты от питания. Я иногда прямо до того, знаете, я иногда даже, значит, слезы у меня наворачиваются, и ком в горле от радости, что вот такая наша компания, что наше питание помогло человеку вылезти буквально с того света. Вот недавно, как мамочка говорила, что собирала в интернете, помогите на похороны ребенку, это же вообще... Это очень тяжело, поэтому, друзья, будьте здоровыми, помогайте себе. Это ведь ничего не стоит по сравнению с тем, что
значит, наше здоровье – это все. Ведь с собой ничего не унесешь, все останется. Так что не копите деньги. Ну, копите, конечно, деньги, но здоровье – это самое главное. А Пусть будут лучше, здоровы ваши дети, родители. а лучше зарабатывайте, не копите деньги, а зарабатывайте вместе с Академией Успеха вместе, да? Верно, зарабатывайте, это будет здорово. С нашей академией труд буквально, ну, не заработать буквально это самое Невозможно. невозможно, Мгм. потому что м, у меня, я рассказываю всем. И вот у меня 2 сестры принимают, даже не 2, а у нас 5 в семье, и принимают все. И вот сейчас уже пошло поколение поменьше, уже принимает моя, значит, племянница, тоже была в другой компании, и вот как вот вы сказали, что мы знаем то, что компания закрылась, и вот она пришла сюда, и сейчас она вот уже заказала себе продукт, и сегодня перечислила деньги, чтобы заказать еще продукт, вот, в этой акции участвовать, поэтому как же, я говорю, ну и как твое вот отношение? Я, говорит, вообще в восторге. Так что они вместе с мамой слушают вот презентации наши, и мы очень довольны. А мы-то как довольны. Уже бежишь ко времени, бежишь, все бросаешь и бежишь, лишь бы только быть здесь и сейчас. Поэтому я очень благодарна, что я повстречалась когда-то с нашей академией. Я очень благодарна за то, что Андрей Артурович, это как, я даже не знаю, как вот оценить вот то, что я научилась у него. То, что вот он мне, я говорю, 70 лет, и я еще даже несколько лет назад узнала, что нельзя кушать хлеб и кушать сахар. Ну вот так, друзья, вот так. То есть Поэтому где бы еще как? Поэтому благодарна. Все очень хорошо, все замечательно, друзья. Любите себя, любите своих близких. Зачем кому-то быть обузой? Надо будьте еще бодры, веселые, энергичные, веселые. Поэтому это так здорово быть здоровым. У меня все. Татьяна, молодец. Вы знаете, я вот вас слушала и просто восторгаюсь тем, что вы говорите, там, моя дочка, ей 50, мне 70, моей маме 90. Я думаю, боже мой, как же это 94, 94. 94. Как же это здорово, когда вот столько людей, и вы все вместе, вы все вот просто вот прям аж до слез. Настолько я, конечно, в восторге. Супер. Мы вас благодарим за потрясающую историю, за вашу энергию. Вот сейчас в чате пишут, что вы большая-большая молодец. Вы, говорят, не выглядите на свой возраст, то есть наши гости и партнеры это подтверждают. У вас много энергии, это видно. И мы вам, конечно же, желаем еще больше замечательных результатов, еще больше людей, которых вы оздоровите вместе с нашими технологиями. Ну и, конечно же, системных партнеров, которые помогут вам зарабатывать еще больше, то есть становиться миллионером. Спасибо. Благодарю. Круто! Вообще компания супер! Мое, Академия Успех мое. вместе это круто, да? Круто. Академия. Все, Люблю. все, Татьяна, благодарим еще раз. До скорых новых встреч в Академии. Все, Благодарю. завершаю конференцию. Вот